Всем привет! Я с вами так давно не виделась, я поверить не могу, что я все-таки сня... решила снять какое-то видео. Мне даже немножко неловко, извините, пожалуйста, я просто не знала, что снимать, у меня не было идей. Но сейчас мне пришла идея. Да, иногда будут выходить такие разговорчивые видео, где я буду спрашивать именно вас, что вы хотите видеть на моих видосах, хотите ли вы, чтобы я что-нибудь меняла в моей рубрике или еще что-то. Поскольку у меня канал практически не растет, я решила немножечко сделать так, чтобы кому-то что-нибудь зашло и был нормальный видос. Поскольку у меня нет устройства, которое может снимать нормальные клипы, нормальные песни, или там, например, какие-то ролики, у меня нет этого устройства, и у меня нет времени на то, чтобы поснимать что-нибудь. У меня уроки, вокалы, разные такие штуки. Да, понятно, будут выходить вот такие разговорчивые видосики, например, какая-то будут выходить влоги, будут выходить песни. Конечно, я их не сочиняю, я их нахожу. Но я, если вам будет заходить, как я пою, возможно, возможно, попробую создать одну из своих песен, именно которую я создам. Ну и то есть буду сидеть хоть день, хоть ночь и создавать песню именно для вас. Потом сниму просто запись и потом уже клип мини такой. И посмотрим, понравится ли вам или нет. Вот то, что я хотела сказать. Сейчас будут на моем канале постепенно выходить видосы, где я буду играть в разные игры. То Майнкрафт, то еще, например, в Роблокс. Сейчас я очень полюбила эту игру Роблокс и думаю такая, почему бы мне в нее не играть? Ну, реально, почему бы мне в нее не играть? Вот то, что я хотела вас спросить, это как вы считаете, правильно ли мне, чтобы я играла в Роблокс? Вот я буду играть в Роблокс. Но Майнкрафт это еще не факт, потому что настоящего Майнкрафта у меня нету. У меня есть Майнкрафт обычный такой. Он практически как настоящий, там можно сидеть, спать такое делать? Конечно, то, что нельзя делать в обычном Майнкрафте. Но вот. Но я хочу сейчас спросить вас. Вы будете смотреть видосы или вам будет нравиться, если я буду снимать? Как... Майнкрафт не настоящий, то есть там будет не настоящий Майнкрафт, но Майнкрафт будет, то есть место там уже готово, вы будете видеть, как я все строю, как я там выживаю, все такое, вы все будете видеть там, я как раз тогда создам новый сервер, ну, это я так говорила, потом в Роблоксе буду я снимать, как я прохожу разные игры, например, например, Испытания, например. Испытания будут идти долго, но, конечно же, будут не такие же и долгие видосы, будут и короткие. Как вы спросите, я буду снимать, наверное. Я буду снимать на своем телефоне, потому что у меня есть специальное приложение, где я могу снимать вот этот же самый экран. Могу снимать экран и все, я буду снимать нормальные видосы. Но, конечно же, для начала я бы сказала, что я буду снимать. И, возможно, вы будете, вы будете видеть меня, но я уже там сама разберусь. Я хочу сказать на данный момент, что я уже возвращаюсь и погружаюсь в YouTube. Я буду стараться для вас, буду снимать для вас все что нибудь. Как вы видели, я повылаживала там видосы уже старые в прошлом году, которые я снимала. В прошлом году я очень занималась YouTube, я очень пыталась, я очень хотела. Но в этом году я просто бросила, потому что у меня не было возможности, потому что я видела, что никто не хочет этого что никто ничего не пытается, что у меня нет времени на это, и сейчас у меня я влаживаюсь очень серьезно вокал. Но какие-то короткие видосы я буду пытаться для вас снять. Какие-то они супер-мега длинные. Сейчас я буду идти с малого. Потом я себе вбила в голову то, что если я не начну с такого маленького числа, с 10 подписчиков, то я себе и 20 наберу, если я просто это дело прошу. Я буду снимать, я буду стараться постепенно вылаживать видосы. Конечно же... Я буду их вылаживать не по особенной числе, я не буду вылаживать, потому что я не знаю, может все поменяться вдруг в день, и все такое. Из-за этого сегодня, конечно же, не выйдет, выйдет не выйдет такое видео с Роблокса, Сегодня выйдет вот такое видео, но уже, я думаю, у многих школах начинаются вот после этой недели каникулы. Вот, а то, что я хочу вам сказать, это то, что, э, то, что у тех, у кого каникулы, вы сможете смотреть мои видео. Я буду стараться для вас, и буду пытаться, и я очень хочу, чтобы вы, чтобы кто-то на меня из 10 подписчиков, ну, уже было не 10, а хотя бы уже 20 подписчиков, ну, ребят, ну, реально, год, и с 10 ничего не поменялось, ну, реально, ну, ну вот реально, вот. Да, это все мои друзья, и мои знакомые, и мои родные, но если вам даже не интересно, вы пишите мне в комментариях, если, конечно, они здесь закрыты, то пишите, у кого есть, у кого есть этот, как он называется, блин, лайки, да, пишите в лайк и будете смотреть мои, и будете смотреть мои видео лайки, конечно же, пишите мне в лайк комментарии, комментарии в лайки никогда не закрыты и лучше подписывайтесь и на Ютубе, и в лайке, потому что знаете, ребят. Я на своих подписчиков подписана реально. Вот. Я не могу подписаться, конечно же, на Ютубе. Я не знаю, может, возможно, пожалуйста, если кто-то из этих, из этих людей, которые меня сейчас смотрят, есть блогерами или еще каким-то там человеком, который там блоги, ну, я уже сказала блогер, ну какой-то уже известный человек, пожалуйста, напишите мне в комментариях, как, как эм, как можно просмотреть, кто на тебя подписан. Вот. В лайках я вполне знаю, как это делать, и это просто стыдно не знать, как смотреть на это. Но в лайках вы даже можете зайти и посмотреть на мои подписки. Я на всех своих подписчиков подписана. Я на всех своих подписчиков подписываюсь, они мои подписчики. И, конечно же, вы можете посмотреть, что я там пишу, что я стараюсь подписываться на всех своих подписчиков. Да, ребят, там количество не больше этого, оно там у меня всего лишь 7 подписчиков, а здесь 10. Но мне кажется, мы с вами сможем набрать и больше десяти, каких-то двадцати. Мы сможем с вами набрать даже больше ста. Я очень надеюсь на это. Но для начала, как говорю я, и как считают все блогеры, я думаю, что надо начинать с малого, а не перелетать сразу на большое. Никогда так не получится. Надо сделать начало, а не сразу выходить на середину. Поэтому. Я полностью погружаюсь в YouTube. Ну как полностью? Я, конечно же, и остаюсь в лайки. Я погружаюсь в эти соцсети, в эти две соцсети, в YouTube и в лайк. Like, и буду стараться для вас снимать очень крутые видосы. Но вы, вы должны не просто их смотреть. Вы должны на меня, по крайней мере, подписываться. Подписываться, если вам очень нравятся видос, и даже лайкать. Я считаю... Это будет с вашей стороны очень правильно, и я буду очень рада, если вы меня будете лайкать и на меня подписываться. И я думаю, если я сейчас возьмусь, и вы послушаете меня и вслушаетесь в эти слова, то тогда, я думаю, мы с вами выйдем на высокий уровень. И я сниму даже видео, кому я очень благодарна. Я сниму э, обзор на своих подписчиков в лайке, потому что здесь я не знаю, как сделать. Если у меня открыты комментарии, то я покажу всех, кто мне пишет комментарии. Я все расскажу, я буду писать про своих подписчиков, как я не знаю про кого. В лайки вы можете заметить, что я постоянно влаживаю своих подписчиков. Постоянно. Вот все мои подписчики попадали в ролики, вот, во все. Вот можете, если у вас есть лайки, то зайдите и посмотрите. Мой канал называется Эвакор. Конечно же, вот. И можете даже зайти посмотреть что я там снимаю, что я... Вы может, могли подумать, что я вру. Нет, ребят, я всех снимаю, всех своих подписчиков. Вот у меня на данный момент 7 подписчиков. Я просто обычным путем ушла. Я просто говорила, что те, кто на меня подписывается, те будут получать подписку от меня. Как говорится, какой привет, такой ответ. Вот. Поэтому, если вы хотите, чтобы я на вас подписалась, чтобы вы попали в мое прекрасное видео, я надеюсь, что оно и есть прекрасное, надеюсь очень, я очень надеюсь, что вам это видео зашло и в каком-то смысле даже помогло, вам могло принять вариант, если вы начинающий блогер, вот. И если вы популярный и уже давний блогер, пожалуйста, напишите ответы на мои вопросы, если не в Ютубе, то в лайки, пожалуйста, где-нибудь напишите, если вы, вот, я есть э, в лайки и в тиктоке, по-моему, но я не помню, какой аккаунт в тиктоке, просто я здесь в тиктоке, но в лайки мой канал Эвакор. В ютубе вы, если смотрите это видео, вы уже знаете, какой, как мой канал называется, как бы сказать вам, почему он называется сейчас Света Газеева, и не моя фотка, ребят, потому что мы сейчас разруливаем эту проблему, потому что у меня стоит почта мамина. Вот. Вот. Из-за этого я всем говорю пока. Всем пока, большое пока. Большое пока-пока. И я очень буду рада, если вы посмотрите видео. А сейчас я еще делаю маленький тихий вопрос. Если ты хочешь мне помочь, и если ты хочешь мне помочь стать нормальным блогером, то ты напишешь Тайное слово и код. В комментариях, если не в комментариях, ты знаешь, что уже есть лайки, тикток. Вот. Секретное слово называется Кузя. Мой код, ребятки. Вот. Все спрашивают, кстати, по-моему, я думаю, все спрашивают, где мои черные коты. К сожалению, они убежали. Мы живем просто в квартире на первом этаже. И мои котики убежали. Ну, зато у нас есть Кузечка. Мы, конечно же, их искали, но я очень-очень надеюсь, что они в хороших руках. Вот, ребят. Я надеюсь, вам зашло это видео. Вот, что я хотела вам снять и рассказать. Все, всем пока. Завтра, возможно, выйдет видео про Roblox. Всем пока.